Печь-камин российского производителя Эко-камин. Модель Бавария Эко с плитой. Печь стальная. Вес печи 100 килограмм. Мощность печи 6 киловатт. Топка печь имеет патрубок 120 миллиметров. Патрубок располагается сзади печи. Сверху печи располагается чугунная конфорка со съемным кольцом. Дверь имеет удобную ручку открывания. Внутри топки внизу находится чугунный колосник. Сверху топки располагается пламя-гаситель, выполненный из стали. Внутри топки футировка из шамота. Дверь печи имеет асбо-шнур для плотного прилегания дверцы к корпусу печи. Жаростойкое стекло Schott Robox с точечным креплением. Снизу печи располагается выдвижной зольный ящик. С боков печи располагается керамическая плитка, выполняющая декоративную функцию. Размеры печи: ширина 465 миллиметров, глубина 427 миллиметров, высота печи 810 миллиметров.